А что, это не видишь? А туда допрыгнешь, а туда допрыгнешь, а туда. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Здравствуйте. Мы на нашем канале сегодня Кошкин день. А? Кошкин день. Мы вас сейчас познакомим с 4 кошками. С 4 бешеными кошками. А ты что, играть не будешь? А ты играть не будешь? Как их зовут, давай скажем. Как зовут кошек? Это Мичик. Он самый маленький. В смысле, самый молодой. А там над ним самая большая в мире мушка. Лазерная. А вот он еще один бешеный котик. Семейство. Семейство бешеных. Мы сами камин разожгли. Еще там где-то спрятался Рыжик. Сейчас мы его выманим на живца. А, звездочка. А, смайлик, звездочка. У меня еще вот на мышку он всего меньше всего клюет. Ему больше смайлики нравятся. А просто на точку будете реагировать? Черт. Я тут кайфую. Будешь со мной кофе пить? Нет. Что он будет творить, если... И еще у нас Миська. Миська сегодня в игре не участвует. Мисик. Ой. Ладно, все, не хочу. Побегай тоже немножко. А? Мисик, побегай, говорю, немножко тоже. Давай, давай. Не хочет. Я! Сегодня, кстати, я ночую у Коляна. Да, это так. Потому что Коляна нет. И прикиньте, сегодня у нас в школе мой друг нашел 5 рублей. Нифига себе. А я как-то нашел косарь в Новобайдаевске. Настоящий. И на него я купил плюшку. Купи мани. Правда, плюшка стоила 2000 рублей. Поэтому на него мы на самом деле купили сладости. Давай я поиграю. Ну что? Дай указочку, пожалуйста. Я кошак. Я буду тебя сейчас ловить на указку. Так, секунду. Подожди. А, вот смайлик. Подожди, а сейчас что? Как звездочку сделать? Секунду. Я хочу просто обычный. Я хочу обычный. Если свет выключить, камин будет очень красивый. А я хочу обычную точку. Держи. Точку, спасибо. А где выключить? А где выключить? А ты сам не сможешь, Тимочка, там очень высоко. Нет, там нет выключателя, там просто очень высоко. Где? Ну, там надо клавишу, я сама, Тимуш. Сейчас, секунду. Тим, они на это вообще не реагируют. Вот он, котик, выбежал. Вот я ползаю, никто не убегает. Кроме тебя, сумасшедшего. Почему она не ловится? Ты его бесишь. Нет. Сейчас Рыжика выманим, смотри.
Тут надо, главное, скорость правильную подобрать. Не надо. Маленькую скорость сделай. И выбежит, а потом уже начинаешь ускоряться. И прикиньте, я сегодня пронес нечаянно зажигалку в школу. Я её не Как стала. так-то? А как она, почему она у Вчера тебя? в бане я... У бабушки? Да, я нашел этот, как там его, зажигалку папину, старую. Ну, как старую. Прошлого года. Ага, И я ее положил к себе в карман, ага, и на следующий день пошел в школу. так. И сегодня вот я такой открываю карман, думаю, что что-то положить, Ага, и нащупываю там зажигалку. ничего себе. И потом я, когда пришла домой, я ее рассыпала. Да ты что? Так, не мешай, они уже почти выманились. Так, короче, проще выманить их на еду. Тимошечка, открой стол, пожалуйста. Вот тут, где у меня этот... Азик, Да, вот это? да, там стоит большой пакет с едой. Я не буду ее брать. Доставать, не бойся, там открой, и там внутри стаканчик есть. Пакет почти пустой. Кстати, сейчас мы позвоним им в Таиланд. Прям внутри... А, нет, вот он сверху, около кофеварки. Да, от мороженого пакет написано «Кракан». Вот он. Да. Ну, по чуть-чуть сыпем по горстке. Ну, сразу набирай в стаканчик. В стаканчик набирай. О. Вот. Все, и покорми их. Куда? А вот 4 чашки. Вот в каждую чашечку по чуть-чуть сыпь прямо из стаканчика. Куда? Во все чашки, да. И там еще одна 4-я должна быть. Все, молодец. И еще 2 давай сюда вниз. Окей? А? И 2 сюда. На середину пола? Не приучай их есть, где попало. Пусть сидят, где должны. О, вот этот самый толстый, вот с хвостом. Это рыжий. А я пока... Давай включай лазерную каску. Не, они сейчас не будут реагировать. Это я вообще-то буду. Подожди, успокойся. Смотри, ты напугал ее, она даже кушать не стала. Что-то она не кушает. Иди кушай, маленькая. Я кручусь. Бля. Ты же ей посыпал, да, немножко? Да. Вот я ныска, да? Мне что, побольше надо? Да нет, ей Потому что я хватит. побольше Да не дам. нет, они просто не голодные. Давай. Кто голодный, тот включай. покушает. Я играть хочу. Ну, давай включим. Где я бросила его? Котик уже реагирует на кашу. Не. Не. Давай. Подожди. Ой, звездочку сделай. Мне звездочка очень нравится. У тебя ножки не мерзнут? Что-то Нет. прохладно как-то. Не. Давай. Давай ладошку. Ну, поверни ладошкой вверх. Ладошку переверни вверх. Как просто протяни ко мне ладошку. Передом встань. Ну, протяни ладошку, как будто у меня что-то просишь. Переверни. Ну, я положу на нее звездочку. Ты должен будешь захлопнуть. Понял, да? Понял? А во лбу звезда горит. Помнишь, сказки есть? Царица, и во лбу звезда горит. Давай я буду светить, а ты будешь отгадывать, на каком предмете у меня звездочка. Ищи. Так нечестно, ты посмотрел, куда я свечу. Ты на меня не смотри, я свечу, ты на меня-то не смотри. Отворачивайся туда, в ту сторону. Ищи, где звездочка. Холодно, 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 холодно. Теплее, теплее, теплее. Холодно, холодно. Теплее, тепло. Ладно, еще играем? Да. Только ты не оборачивайся. Так, сейчас, я еще не спрятала. Та-та-та-та-та-та-та. Все, спрятала. На меня не смотри.
тепло, тепло. Холодно, холодно, холодно. Теплее. Теплее. Холодно. Теплее. Еще теплее. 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 Вообще тоже горячо. Горячо, да. Еще играем? Ладно, давай. Спрятали? Ну, ты на меня не смотри, да, спрятала. Оля. Нет. Холодно. Холодно, холодно. Теплее, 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 теплее. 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 Тепло, тепло. Холодно, холодно, холодно. Тепло, тепло. Давай теперь я. Давай. Я вот сюда тогда сяду, чтобы не смотреть, куда ты светишь. К камину поближе. Закрой глаза. Закрыла. Открывать? Да. Так, кисончики, помогайте мне. Да зачем? Куда он А, он туда пошел, куда надо, да? Хм. Нашла, нашла. Давай, закрой глаза. Пиши. Куда ты спрятал? Ты сдаешься? Нет. А его ее точно видно? Должно. Должно? Мич? Нифига ты ее куда спрятал? Аж вон туда. Давай. Закрывай. Так, уже 12 минут нас снимали. Ищи. Искать? Ты спрятал уже? Да. На моей попе я же не могу на попе видеть. Да? На попе нет? Нет? Ладно, говори, тепло, холодно? Холодно. Холодно. А так? Холодно. А так? Холодно. Блин, а куда, в какую сторону-то идти тогда? Холодно. Наверх, что ли? Холодно. Под ноги, что ли? Холодно. Где? Холодно. Да, блин, ты же говорю, ты на попе мою сделал. Нет. Холодно. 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 Ты, Везде ты холодно. лазер куда-то положил? А, не да. Хитрая жопа спрятала лазер. Ищи. Она спрятала лазер. Я не знаю, где искать. Я вообще-то не она. Хитрая жопка. Это ты. Она. Жопка это она. Давайте вместе будем искать. Так, на шторах нету. На столе нету. На диване нету. Куда он дел-то его? Ты сдаешься? Нет. Когда Мич, сдашься, Мич, что ты скажи. тут лежишь? Не надо тут лизать ничего. Ничего наш... Когда сдашься, говори сдаюсь. Она где-нибудь микроскопического размера, блин. Это точка, да? Да. Это она Он туда залез. Ты его там спрятал, что ли? Нет. Под диваном? Нет. Так а под диваном... Скажи, кто залез. Все, ладно, сдаюсь, честно. Тьфу. Ты самый хитрый из зверей. Ну что, прощаемся? Уже 15 минут. До свидания. Мы будем дальше дурачиться. Пока-пока.